You've been running around, throwing that dirt all on my name. Йоу, всем привет! Мы отдыхаем. You can go round every party in LA. Cause you knew that I'd be at one. Yeah. I know that dress is karma, perfume regret. Got me thinking about when you were and now I'm all up on you. Will you Мы приехали на отдых. Тут так классно. just want attention, you don't want mine. Maybe you just hit the thought of you as someone new. Рам, как дела? Здесь набирают бассейн, будет открытый бассейн. Такая вот открытая зона. Ресторанчик, вечером, наверное, сходим. Есть кофейки, бутылки. Смотрите, как красиво. Офигеть. Ты мою рубашку не мне? На! Да ты ничего не говорила мне. Йоу, всем привет! Мы отдыхаем. Да иди в задницу! Да ты чё я? Так где ты? Офигеть. Ты давай заново. Да иди ты. Где тут пляж, блин? Тут ничего нет. Ну если нет, то вот пляж, видишь, пирс, вон, утки плавают. Если утки плавают, значит нельзя купаться. Какие люди, блин. У нашего отеля есть собственный пляж, да? Да, мне интересные детские развлечения какие-то. Каноэ, где тут? Байдарки где-то должны Вон. быть. Серьезно, есть? You're looking at the truth and then you never lie. No, I'm the one, yeah. I'm the one early morning in the town where you wanna ride now. Ты мне вопрос задай, я стесняюсь разговаривать. Офигела, нет. Расскажи приключения. Мы выехали со Астаны. Я был 100% уверен, что мы едем в правильном направлении, но оказалось так, что мы едем в Кустанай. Мы проехали повороты, проехали около 60 километров. Все фигня, мы разворачиваемся, едем дальше. Ограничение скорости я, видимо, прошляпил. Ехали около 77 километров, а разрешенная скорость 60. Навстречу нам, как ни странно, ехали полицейские. Остановили нас, показывают. Нифига не понятно, что это значит. На самом деле, сколько пальцев? Давай. Так вот. Доехали. Приехали в один отель в Боровом, терраса парк. Очень классный отель. А у нас... Что ты ушла? Давай пофоткаемся. Ладно, сними, как я делаю сальто. Ты меня не снимаешь? Начала. А? Начала. Не, я, короче, не буду, что-то страшно. Наступил день 2. Мы уже проснулись, сейчас уже 7-8 часов утра. Завтракаем в отеле. Тут такой небольшой шведский стол. Мы на... Что ты там взяла? Давай рассказывай. Я взял себе 3 яйца, 2 булочки, 2 недобулочки с повидлом, банан и сыр с маслом. Доброе утро.
завтрак. 3 яйца. Курица. Напротив каша. С апельсиновыми бананами. Тушенка. Послал Каму за добавкой. Она такая пафосная, что завтракает в очках в помещении. Да. Что, можем бактас? А мы там припаркуемся? Ты снимаешь? Да. Второй день. День 2. Мы катаемся на лодке. Вечером тоже будем тусить. Что, мою крутую позу снимаешь? Где ты сидишь? А, на квадроцикле. Йоу. Эмиля? Ой, что-то мы едем. На, подержи. Не знаю, мы в другом месте брали. Видишь, брат, вот да, Нормально. там лучше. Не хочу вниз. Чипал. Вау! Сними пар, блин. Он к нам пойдет. Got no jumper, but I ball on. Bitch, I'm young, slowly, I do what I want. I've been rolling 28 the road. Мы оставили машину снизу и решили сегодня пройтись по горам. Оставили машину снизу, поднялись на одну горку, но она оказалась очень маленькой, наверное, метров 40-50. Оса! И теперь мы решили покорить немного больше гору. Уже чуть-чуть поднялись, и вот эта гора. Я думаю, кто был в Боровом, тот знает о такой горе. Фу. Офигеть! Я так устал. Точно так же, как и поднялись. Фу. Очень сложно дойти до верха. Он очень крутой. Просто идет вверх. Поэтому я поднялся совсем немножко выше. Кама не смогла. Осталась снизу. Кама! Подожди, не спускайся! Подожди! Lambo doors or the woo-wop drop. If you busy plotting on what I got. Совсем чуть-чуть и дойдем до туда. Камила! Ты сейчас получишь. Не забрались на ту гору, забрались на этом квадроцикле. Здесь такой классный вид. Ой. Я сплю. 9 часов утра.
Мы уже поели. Вернулись в комнату. Будем теперь спать дальше. Пойдем. Я спать хочу. Посмотри там на весна, сколько сильно вызывает. С 8. Йоу. Здесь так красиво, я перестаю дышать. Кстати, я же вам не показывал комнату, в которой мы живем. Моя топ-прическа. Комнату, в которой мы живем. Вот смотрите. Это моя дверка. Вот здесь висит зеркало, телевизор. Там всякие телефончики и все дела. Тут стоят 2 бутылки воды, 2 стакана. А вот здесь, по идее, я так думаю, должен быть холодильник, но его здесь нет. И, возможно, это специально для сумок и чемоданов. Так, одноразовые тапочки. Вот здесь стоит шкаф. Возле кровати лежат 2 тумбочки, светильники. Вот здесь стоит кондиционер. И также дует из потолка люстра. И, наверное, больше ничего интересного нет. И, в общем-то, это последний день. И я думаю, уже можно прощаться с вами. И всем пока.